Почему 4-летний ребенок храпит во сне? Я так поняла, да? Так звучит ваш вопрос. Смотрите, храп проявляется очень часто, когда у нас из-за слабости соединительной ткани начинает верхнее небо, вот там, где вот эта вот штучка же есть, когда горло открываешь, да, и там вот какой-то, как язычок такой второй, слабость соединительной ткани, и когда оно опускается во сне, да, мы начинаем расслабляться. Поэтому у нас как бы дыхание не то что затруднено, когда мы делаем вдох и там выдох, и у нас начинает появляться храп. Что бы я порекомендовала? В первую очередь все равно пересмотреть рацион питания своего ребенка. Вот помимо того, что у него в 4 года храп, надо посмотреть, какие у него еще есть проблемы по состоянию здоровья. Как правило, эти дети, они гиперактивные, это раз. Второе, может быть худощавые, это два. Третье, они имеют проблемы с кожей, это три. Да? Может быть сухие губы, например, там заеды появляются, налет на языке, потому что ну вот кандида, она так активно разъедает соединительную ткань, что она становится слабой. Конечно, можно сейчас, например, сказать, а что ж делать? Может быть, мне коллагенчика попить? Даже если вы будете пить коллаген, но вы не решите причинно-следственную связь, ну, результата все равно не будет. Это как, знаете, как это как мертвому припарка. Мы сначала убираем то, что причиняет разрушению, да, потом добавляем то, что будет усиливать, улучшать качество нашего состояния. Это в первую очередь надо расписывать именно продуктовую линейку, да, питания. А потом только уже, может быть, дополнительно там применять коллаген. Но в таком маленьком возрасте, 4-летнем, да, лучше, конечно, коллаген пока не применять. Я бы лучше наоборот на какие-то каши перевела этого ребенка.